Какой добрый вечер, друзья. Вот такой снег, прямо как будто голубоватый. Вышла погулять. И вот такая она ходит. Вот такая. Вот такая. Вот такая. Деревья уже на снежку. Снегу много. Фонари горят. Вон они, фонари как горят. Красиво. И на машинах кругом снегу. Вышла погулять 15 минут 5-го. Все дела сделала. А какие дела особенные? Ничего не было особенных дел. Яблоки в кляре пожарила на сковородке. А больше ничего не делала. Кушала утром. Ничего особенного. В телефоне сидела. У бабушки сегодня и завтра выходные. Дети дома, они занимаются с ребенком. Но ребенок все равно ко мне прибегает в комнату. Все равно скучает по бабушке. Вот вышла 15 минут 5-го, решила погулять. А небо-то какое красивое. Небо красивое. Пообедала. 3:30 супчик поела сырно-сметаны свой вкусный. Вот эти оладушки с чаем. В яблоках запеченные, как они называются, в кляре яблочки. Перекусила и пошла походить ножками немножко. Здоровье потихоньку живем, и слава богу. Вертолеты летают. Рядом это МКАД. Я уже говорила, они летают, проверяют порядок на дороге. Подруг у меня здесь нет. Было тепло, я ездила на Таллинскую, а сейчас я не езжу, где жила раньше. Сейчас выйду, одна похожу, во-первых, морозно, долго не находишь. Это самый час, ну час 15, ну час 20. Мы с внуком больше не ходим. И домой. Смотрите, какое дерево. Ух, какое. Как ноги человеческие. О, какое дерево. Прошла вокруг дома, иду с другой стороны. Там не чищено. Дорожки там не чистят. Говорят, там никогда не чистят, только здесь чистят, а на той стороне не чистят. А снегу будет много, тяжело будет ходить. Сейчас уже идешь, снегу полно под ногами там. Там я прошлась, обратно иду здесь. А здесь чистят. Почему так, не знаю. Вот такая ночная, еще не ночь, еще время 5 нет. У нас красота. Еще ведь не ночь. Вот какой выступ стоит около дома. Как будто перегородка какая. Тут так интересно. Туда ниже идет дом, а тут у нас выше. И вот такая перегородка стоит. А тут выше. У нас не надо по ступенькам подниматься. Сразу открываешь и заходишь. А там ступеньки кругом. Ступенек нет, хорошо. По ступенькам мне тяжело подниматься. Ну ладно, всем здоровья, счастья, любви, благополучия, мира на земле. Всех обнимаю, люблю. Сегодня, говорят, День матери. Всех поздравляю с Днем матери. Я точно не знаю. Всем здоровья, счастья, любви, благополучия. Всех обнимаю, люблю. До свидания. Пока.